Ну, смотрите ну, ситуация в Курской области то что мне, я созваниваюсь и мои ребята там они говорят что сложное но хочу вам сказать что э, под другим направлениям но ну, они просели нигде у них нет продвижения и, и поверьте мне что готовится серьезные сюрпризы для них поэтому могу только сказать вам что не все так э, не все так как рассказывать этот ЧМО, прищивая с кремля поэтому сейчас самое главное удержать наши позиции и чтобы переговоры шли так как хотим мы сегодня давайте говорить честно есть разговоры о каких-то уступках уже все начинают рассказывать что все мы все сдаем нет это речь идет об уступках что мы не можем сегодня говорить о границе 91 -го года если даже мы каким-то образом уступаем Донецкую и Луганскую область, не признаем ни в коем случае, потом ведем дипломатические переговоры, и также это касается и Крыма, я считаю, что это уступки с нашей стороны. Речь что речь идет о, об этих уступках.